Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы с вами поговорим о системной программе коррекции кашля и восстановления бронхов. Бронхит– это воспаление слизистой оболочки бронхов. Различают на острый и хронический бронхит. Острый бронхит чаще всего вызывается стрептококками и пневмококками. Наблюдается при гриппе, коре, коклюше. Бронхит может возникнуть при попадании химических раздражающих веществ в дыхательные пути, а также при простуде. Острый бронхит может перейти в хронический. Хронический бронхит может развиваться в результате длительного вдыхания пыли, ядовитых газов, многолетнего курения, при застое крови в легких, хронических легочных заболеваниях. Большую роль в развитии хронического бронхита играет охлаждение, вдыхание холодного воздуха, а также переутомление, физическое и нервное напряжение. Основной признак бронхита– сухой или влажный кашель с выделением слизисто-гнойной мокроты, иногда отдышка. Температура может подниматься до 37-38 градусов. Появляется слабость, недомогание. Бронхиты в целом делят на первичные и вторичные. К первичным бронхитам относятся те, при которых изолированно первично поражаются бронхи или в сочетании с поражением носоглотки, гортани и трахеи. Вторичные бронхиты являются осложнением других заболеваний. Но изолированное локальное воспаление бронхов наблюдается только в начале развития патологического процесса. Далее воспалительный процесс одного участка бронхиального дерева быстро распространяется на соседние участки. Острое воспаление бронхов может возникнуть под влиянием многих факторов – инфекционных, химических, физических или аллергических. Особенно часто им заболевают весной и осенью, так как в это время переохлаждение, простуды и другие заболевания снижают сопротивляемость организма. Предвестниками острого бронхита являются насморк, першение в горле, охриплость, а иногда временная потеря голоса, сухой болезненный кашель. Может повышаться температура, появляться озноб, ломота в теле и общая слабость. Острый бронхит чаще наступает у лиц, имеющих очаги хронического воспаления в носоглотке. Хронический танзелит, гайморит, ринит, синусит, которые являются источниками постоянной сенсибилизации организма, изменяющей его иммунологические реакции. Острый бронхит развивается, когда раздражитель или инфекция вызывает воспаление и распухание выстилающих тканей и бронхиол, в результате чего сужаются воздушные проходы. Когда клетки, выстилающие воздушные проходы, раздражены в более определенной степени, реснички, чувствительные волоски, которые обычно ловят и выбрасывают посторонние предметы, перестают работать. Вырабатывается чрезмерное количество слизи, которое забивает воздушные проходы и вызывает характерный для бронхита сильный кашель. Симптомы острог бронхита проходят через несколько дней. В более тяжелых случаях развивается поражение бронхиального эпителия и образование эрозии и язв, а местами распространение воспаления на подслизистый и мышечный слой стенки бронхов и ткань, которая окружает бронхи. При повышенной чувствительности к белковой субстанции острый бронхит может развиваться при вдыхании пыли животных или растений. При хроническом бронхите изменения наблюдаются во всех структурных элементах стенки бронха. Также воспалительный процесс вовлекает и ткань легкого. Первым симптомом хронического бронхита является постоянный кашель, с которым выделяется много слизи, особенно по утрам. По мере прогрессирования болезни дышать становится все труднее, особенно при физических нагрузках. Из-за низкого уровня кислорода в крови и коже приобретает синюшный оттенок. Если острый бронхит длится от нескольких суток до нескольких недель, то хронический месяцами и годами. В начале заболевания основным симптомом хронического бронхита является кашель, усиливающийся в холодную сырую погоду. У большинства больных кашель сопровождается выделением мокроты. Он возникает приступами лишь по утрам, либо беспокоит больного весь день и даже ночью. К числу симптомов бронхита относят также повышенную утомляемость, боли в мышцах груди и живота. Температура тела обычно нормальная, в период обострения может повышаться. Повышенная чувствительность к микрофлоре и продуктам белкового распада у больных хроническим бронхитом может привести к возникновению бронхиальной астмы. По степени выраженности воспаления бронхов различают бронхиты – катаральные, слизисто-гнойные, гнойные, фиброзные, геморрагические.
По распространенности воспаления очаговые и диффузные. Лечебная программа должна устранять основные причины возникновения бронхита, обеспечивать достаточный отток патологических выделений из просвета бронхов, должна обладать антибактериальным и противовоспалительным действием, обеспечить выведение токсинов, борьбу с инфекцией и стимуляцию иммунных процессов, восстановление слизистых оболочек трахеобронхиального дерева. Коррекция кашля и восстановление бронхов для программы «Универсал». Курс лечения 20 дней с повторением цикла после двухнедельного перерыва. Курс лечения делится на 4 этапа, по 5 дней в каждом этапе, куда входят такие программы, как паразиты детокс, кашель, бронхит вторичный, дыхание, обструктивный бронхит, аллергический бронхит, кашель рефлекторный, бронхи, защитные силы, иммунная система, детоксикация, плохо идущий процесс излечения. Программа Биомедис желает вам здоровья. Будьте здоровы!